не будет, и он теряет свои сакральные свойства. Она перестает быть целебной. Это просто становится некий портрет на Понятно? А вы думаете, все, что знает церковь, она это публикует? А вы знаете, что есть три ступени посвящения. Значит, первая ступень, когда вы стоите, становитесь верующим, вас крестят. Да? Вторая ступень посвящения это когда епископ кладет руки на плечи человека, и после этого он становится священником. Это вторая ступень посвящения. Третья ступень посвящения в епископ Это уже возложение рук со стороны первого священника. Никто ниже не имеет права. Митрополит не имеет права создать епископ, только э, патриарх. Понятно? Вот начинаю свете, что какие-то священники, они это знают. А Но они ниже. Обычные священники этого не знают. Я вот тебе лично не показал каким священникам. Там очень большая икона мозаичная была. Я говорю, ну вот сами прочитайте, они вот так подходят, читают. Х, -а храм. это вот как сейчас изумление было у экскурсовода в Кривеческом музее. Ну, вы видели, да? Лица вытянулись. Я почти на каждом изделии показывал, смотрите, вот тут написано, это тут написано. В чем Да, да но ну вы же видели эти буквы. Это не я выдумал. Ну, понимаете, если они есть, значит они есть. Ну вот, еще какие вопросы? отразится солнце пусть, Оживит лазова Русь удивительным вином на пьянящий сон. Настоящее в былом удовольствие в ином. Лазова Русь. Живые. Настоящие вина по честной цене.